Смотрите сегодня в будильнике. Новые упражнения для зарядки на улице узнаете вместе с Галиной Кузнецовой в ее рубрике «Двигай телом». А Дмитрий Трофимов расскажет о советах из инета, как правильно почистить духовку в домашних условиях. Обработать ее нашатырным спиртом. На утро протрите загрязненные места чистой влажной губкой. Елена Борисенко со своей соведущей в рубрике «Сам себе экскурсовод» расскажет немного больше о нашем родном городе. Это и не только, смотрите в будильнике.